Итак, распочинаем наш первый конкурс эстрадных миниатюр с пожежной тематики. И открываем наш фестиваль «Школа номер два». Команда... Команда, «Охотники за огнем». Руководитель команды Осипова Елена Владимировна. Команда выступает на протяжении четырех лет. Принимала два раза участие в зональных соревнованиях. В 2001 году город Красноград. Город Первомайск, где занимала вторые места. Все сценарии ребята пишут сами, на занятия ходят с удовольствием, очень сдружились. Итак, вам слово. Да. Первый телеканал. Да. Здравствуйте, здравствуйте, Леонид Данилович, да, да. Все готово, да. Мы не опозоримся, да, да. Все ко мне, быстро. У нас день пожарной безопасности на телевидении. Шоковы есть. Работать все, быстро, работать. Ну а сегодня в квартире номер 8 хозяйка забыла выключить утюг. Но пожар не распространился, потому что хозяйка сверху забыла выключить воду. И о более серьезных новостях. 90% пожаров случаются по причине курения в нетрезвом состоянии. Кроме того, забываете правила пользования электроприборами от самодельных обогревателей. Также Забывается правило пользования газом. Товарищи, помните, жизнь и здоровье даются. you know А кто сказал, что это была реклама? Это был обычный рабочий день. «Большая вспышка». И я его новый ведущий Степан Пожарко. Наша тема сегодня, конечно, пожары. Ну что ж, встречаем нашу первую гостью, наркоманка за стажем. Маня Пупкина встречаем. В один экранец, и слезы. Несколько вопросов от наших зрителей. Эээ, несколько вопросов. Ну что ж, Ээ, встречаем нашу следующую гостью. Ээ, встречаем. что же, ты мне всех тех, кто затеял эту программу, от меня лично, от чистого сердца, до свидания. Ну а на этой неделе у нас одни нули. Пусть это только наша мечта, но мы надеемся, что внесли свою лепту в предупреждение пожара. 对呀。